Джорджи. Привет, Джорджи. Ты не поздороваешься? Ну давай, Бука. Ты не хочешь шарик? Мне ничего нельзя брать у незнакомцев. Так сказал мой папа. Очень умно со стороны твоего папы, Джорджи. Очень умно. Я Пеннивайз, танцующий клоун. А ты Джорджи. Итак, теперь мы знакомы. Правильно? Наверное. Мне пора. Пора? Без этого? Моя лодка. Точно. Давай, детка. Возьми ее. Ты же хочешь ее, Джорджи? Да. Конечно же хочешь. А здесь есть еще и конфеты, игрушки, много разных сюрпризов. И шарики тоже. Всех цветов. Они плавают? Да. Они плавают, Джорджи, они плавают. А когда ты здесь со мной, ты тоже плаваешь. Привет, Джорджи. Красивый кораблик. Хочешь его забрать? Да, дайте, пожалуйста. Похоже, ты славный мальчик. Наверное, у тебя много друзей. Трое. Но самый лучший – это мой брат. А где он? В постели. Болеет. Я смогу его развеселить. Я подарю ему шарик. А ты хочешь шарик, Джорджи? Мне нельзя ничего брать у незнакомых людей. О, что ж я, Пеннивайз, танцующий клоун. Пеннивайз? Да, познакомься с Джорджи. Джорджи, а это Пеннивайз. Теперь мы знакомы, не так ли? Меня унесло сюда грозой. Весь наш цирк унесло. Чувствуешь, цирком пахнет. Орешками, сахарной ватой, хот-догами и... Попкорном? Попкорном! Ты его любишь больше всего? Ага. Я тоже! Потому что он хлопает. Хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Хлоп-хлоп-хлоп. Хлоп-хлоп. Мне уже домой идти надо. О! А кораблик не заберешь. Ты же не хочешь его потерять, Джорджи. Билл тебя убьет. На! Держи! Держи его, Джорджи! Почему ты плачешь? Люди вечно смеются над тем, как я выгляжу.
Я подумал, если ты не увидишь моего лица, тогда, возможно, захочешь со мной дружить. Неважно. Глупый старина Пеннивайз, у тебя никогда не будет друзей. Надо мной тоже смеются. Правда? Из-за этого. Ну, разве это не глупо? Из-за этого пятнышка. Я могу сдуть его в мгновение ока. Серьезно? О, да! Один пуф, и оно исчезнет! Но подойди ближе, чтобы видеть мое лицо. О, даже не знаю, Вики. Нет, ничего, я не буду смеяться, честно. Честно-причестно? Ну, ладненько. Подойди поближе, и мы сдуем эту штуку на счет три. Один. Два. Должен сказать три.